Это логическое продолжение предыдущей прогулки, только утром на этот раз уже съемка, наконец. Направление то же самое, и снимать я не стал не только от дома, но думал вообще начать запись с какого-нибудь незнакомого места, где мы не были. Хотя зря, сейчас теперь понимаю, надо, несмотря на одинаковый путь, снимать по чуть-чуть в разных местах. Но все равно некоторые фрагменты решил запечатлеть по тем или иным причинам. Ветер, как обычно. Обещал я на дальнем расстоянии. Спасибо. Большое спасибо. Что? Летняя малина. Я думала, червяк. Я вроде посмотрела, никаких там не было. Да ни в коем случае нет, просто ягоды разные дают своими определенными месяцами. Вот типа луговая, там малина. Это не отдают они, а твои мозговые ассоциации. Давай, это все понятно, да. Но вот без малины как-то не Идите вспомнил прямо. я, может быть, что сейчас июль. Да ты А тут раз, да, тут раз малина, июль. Ну что, по траве пойдем или по дороге? Как угодно. Не намочишь ноги? Так уже намочил. Чего терять? Может, даже высохло. Но эффект до сих пор прилипшего носка. Это тоже мозг, наверное. Да, наверное. Так. Сейчас я иду той же дорогой, что и в прошлый раз. И при том же ветре. Это вот туда сопровождение такое. Ну как там? Как там говорится? Природа, ну естественно. Кузнечики из-под ног выпрыгивают. Почему? Мы Чтобы... ждем по траве-то, они прямо с травы чи-чи-чи в разные стороны. Я просто Салют. никогда такого не замечал. Знаю, что они должны прятаться, но никогда не замечал, потому что они выскакивали. А сейчас уже, как понятно, по картинке, по звукам, да и по расстоянию, по времени, речь про другую малину пойдет. Так себе? Не душистая малина. Но Маленькая, наверное. по запаху понятно, по вкусу. Может быть, она по вкусу офигенная. Нет. Ой, Через 200 сейчас мои метров пальчики поверните налево. Может, снимать видео хоть научусь. На гитаре играть научусь, снимать видео научусь, потому что я давно хотел. Я понимал, что надо от лица как можно дальше держать, чтобы не было вот этого такого, как будто пялюсь в камеру, там, в экран куда что-то. Вот, она нормально в таком расстоянии, как будто и не слышно ничего. А вот она в горку уже пошла дорога, судя по всему, была под горочку, потому что легко было идти. А сейчас Да, оттуда мы пойдем в гору, всю дорогу. ну, как тогда, я помню. С горы будет только когда мы в Южном объявимся, а потом опять в гору до дома. Да, зря попить, конечно, взяла. Я предлагал остановиться, Ну, мы далеко не ушли, попить и поесть, если ты знаешь хочешь. как? Нет, не надо. Я поела с тобой вместе блиночку. Все прям. Что думаешь, я Нет, в поела? дорогу ты говоришь. Это понятно, в дорогу. Ну, не надо ничего брать дорогу, еды. Это только будет отвлекать. Я о чем говорю? Ты говоришь, типа, все равно, мало Я на знаю, всякий случай. ну, попить, Тебе. попить. Ага. А мне достаточно было бы какой-нибудь конфетки в карман положить. Да. Типа вот Ну, попить что ж не взяла. кокосовый. Забыла совсем. Какой кокосовый? Откуда у тебя кокосовые конфеты? А, все кончились уже. Как они кончились? Ну, они внизу сливые Я в левом понятия не имею. ящике, где лимон. А я про них забыл. Это те, которые заменители Рафаэла, что ли? Да. Я про них вообще забыл, между прочим. Наверное, 2 Что ж штучки. ты мне не сказал, что вместо хлеба есть конфеты? Я поел Там 2 конфеты. штучки лежат, наверное. А, ну это ладно. Там их мало очень, надо еще купить. А я все никак не... Я все никак не сподоблюсь сходить в магнит. Нормальный магнит, нормально. Не знаю. Как и думали в прошлый раз, пошли направо на развилке.
Но вот я не помню, не записалась информация, либо у нас возникли сомнения, либо, скорее всего, инструкции какие-то навигатор стал выдавать. Кроме того, там, по-моему, на участке каком-то опять интернета не было. Но других вариантов просто не находилось, кроме этой дороги. То есть, если по-другому, то только совсем разворачиваться и идти на развилке налево. Но пока продолжали движение в текущем направлении. Запись. Снимать всегда, потому что неизвестно, что тебе попадется прям, насколько интересно. А как ты сейчас сделал? Вот так? Ты поправил руку, да, мою? Мгм. Под наклоном-то. Ну и все, и как я учил дальше это себе. Здесь дорога очень хорошая. Не может быть, Чем чтобы она дальше? не Криволапова не вела. Тем лучше. Она даже лучше, чем туда в лесное. Нашла новый путь. Нет. Мне несложно. Здесь дорога-то отличная, это понятно. Вот, безинтернетный голос. Здесь дорога отличная, лесок, ветер свежий, не жара, хоть и сильный. Здесь даже обочина покушена. Понятно. Значит, видеописьмо продолжается. Маршрут перестроен. Видео послание. Сейчас Нет, будем да. в шторке смотреть, что. Созрела. А, наверное, без интернета ей тяжеловато созревать. А что же, когда ты всю карту смотрела, не увидела, что он построил, а она построила через то место, или это там не так было заметно? Она мне построила, как правильно построила. А что же сейчас она? А Что сейчас же у я нее не знаю, сдвинулось? что она, куда она как построила. Мне на Так. компьютере построила. Я не про правильно. компьютер. Есть я новый сейчас маршрут. говорю. Едем. А сейчас новая там фразочка. только была дорога обозначена наша, по которому пути нам идти. А вся карта я не увидела. Едем. Куда с ты едешь, если мы проселками, идем? с лесами, с полями. Куда она М, идет? Понял. Прям, наверное, сейчас я посмотрю, что там в панели. Сейчас животные Маршрут какие-то. перестроен. О, интернет появился, что ли? Сейчас, это мне очень интересно. Вид запись. Кнопка. Ну что, тогда вертаемся взад. Пойдем так, как она просит. Чего из Санте-Дубок? Это нам долго. А зачем? Она сейчас где-то говорит налево повернуть, где-то налево поворачивать. Ну вот развилка, направо СНТ Дубок типа, а нам идти типа прямо, левее. Все, пошли. Вот куда приперлись. Так, давай мне еще карту. Что? А, ладно, снимай. Карту давай, да не, я без проблем тормозну. Давай, открой мне карту. О, я птица посмотрю. это. Это птицы здесь, оказывается, есть. Она и здесь, почему я не вижу? Ну, мало ли, может быть, какая-то новая птица. Так, выравниваем. Вот так вот. Просто вот самое обидное, то, что действительно Ну надо да. определиться, Надо вертаться взад. либо у нас цель Криволапова, либо можно просто погулять, там, пойти налево, Нет, мы куда сейчас, она. мы сейчас придем в Борзунова, это 100%. Налево. Так а что, пошли? Или там далеко идти? Далеко. Сколько? Давай, вертаемся, Криволапова пойдем. Пойдем. Сколько до Борзунова? Не показывает знаю, тебе? я не строила. Тебе быстрее сделать, построить до Борзунова. Нажми. Ой, Что? не Ну, хочу. Что, поиском напиши. Я тут никогда не строила. Да? А что там у тебя поиск написано? Куда? Или как он ее считает? Я не Напиши строила на Борзу. телефоне никогда, только на компьютере. Я понимаю, но там ничего сложного. Для зрячих-то вообще А где мне это строить? У пустяки. меня нет надписей. Поиск нет, значок поиска, или там редактор какой-нибудь вверху, или там куда. Нет на такого нибудь? Ну, если нет, ну пошли тогда вот назад. Жалко, обидно. Честно говоря, я пошел бы налево с удовольствием. Все равно хотели эти руины посмотреть. А то когда мы их посмотрим? Сегодня вряд ли, наверное, получится, потому что... Хотя ты говоришь, от Криволапова до Борзунова идти немножко, а отсюда далеко. Как это, интересно понимать? И сколько далеко? Может, там километр 2. Просто у меня неохота сейчас отменять мой маршрут. Ну вот, значит, звуковое видео письмо продолжается. А так У все-таки... меня тоже светло, ничего не видно. О, слава богу, хоть ни одного у меня, думаю, что такое. Поэтому я и говорю, давай посмотрим на это самое. Так мы Криволапова знали, что там смотреть еще было. А что там, уважаемые товарищи дубковцы, что там им написали? Ты не читал, не смотрел? Мне интересно. Ну там делать давать и так далее. Все везде как обычно. А я думал, другой товарищ, как в другую страну приехали. Как Нет. бы, прикинь. Пошли назад. Чего, так безжалостно, что ли? Да. Раз так можно вести Да. себя?
Там имелось в виду из-за темной темы такая штука. Это я уж потом понял, что не надо все-таки в Яндекс.Картах ее ставить, лучше светлую тему использовать. Вернулись назад на ту развилку, которую показывал в прошлом видео, когда в лесной ходили, и пошли налево, потому что уже было примерное предположение, где там свернуть направо. Потом оно, естественно, подтвердилось. Поэтому, когда народ восторгается, крем-брюле, Не, народ, мне кажется, не восторгается. Народ просто... Чего-то надо же, есть что поснимать в кои-то веки. А то сегодня я только рулю, да и только. Что опять под наклоном? Давай поровнее сделаю. И руку локтем выше. А то у тебя как на сцене. Вот когда сцена качалась... он над нами кружится, Телеки. он нас увидел и стал, смотри, круги нарезает. Либо он увидел какую-то мышку, или какую-то А белку, кто там? зайчик. Ну кто? Хищная птица. Пищу себе ищет. Видите, вон он кружится, вон он, над лесом. И мы когда стали его снимать и остановились на месте, он сразу затормозил, перестал лететь куда-то дальше и стал над нами круги нарезать. Мгм. Правильно. Так, ну что, дойду я до направо. Ну вон дорога же, вон. Нет, хорошо еще, что у народа интернет есть, не то, что там в Панино. Ну в Панино он тоже есть, его нет только там, где кладбище, где церковь. А ты хочешь сказать, в самой деревне он есть? Ну он есть, там, по-моему, мало, но есть, там какой-то определенный. Через 50 метров оно. поверните направо. А моя что молчит? Эй, ты что молчишь? Не знаю, да по-разному есть. Там GPS-ки, видимо. Датчики разные, модули есть. Сейчас заведет нас, как тогда. Поверните направо. Спасибо. Как заведет нас, как тогда. И интернеты разные. В это в Бравлянку. Ну там Бронкс нормально было. А, ты первый раз имеешь в виду? Только второй мы по лесу перлись. Ну там-то мы уже знали и Ну, добровольно. мне очень Поверните сомнение, направо. эта дорога. Очень большое сомнение. Ты сейчас сам в этом убедишься. Сомнение, что она приведет? Нет, что она прямо такая езжая-проезжая. А что убеждаться, я верю. Вот она какая. Поэтому мне страшно Вот даже. Ты видишь, какая она? Как-то хуже, чем та лесная, как та Нет. после карьера. Это чуть получше. Но Но другой нет, что ли? другой нет. Руку, да? Зараза, ну ты представляешь? Ладно. Здесь типа когда-то была по щебенка посыпана, а сейчас она вся в траве заросла, эта щебенка. О, чтобы машинами ехать, даже доски поналожили. О, сними. Давай. О, доски поналожили, чтобы машины не вязли в колее. О, Значит, все-таки ездит. ну может быть ездит когда-нибудь по весне или по осени. Весной завезут кого-нибудь и оставят на все лето. Глянь, по всей дороге доски-то лежат. Надо же, откуда столько они набрали. Ну, значит, кому-то очень надо было, чтобы этой ямы не было. Или там, может быть, какой водопровод под этими досками. Типа, Так, проконтролируй, проверь, правильно вот так, да? Да, Держу? Ну, всё откуда отлично. будут-то брать? Типа, может быть, под этими... Нет, вот яма кончилась, и больше доски не лежат. Значит, просто колея глубокая, они ее заложили. Я не знаю. Ну вот, хотя вот тут лужи были, и тут свежие шины, вот в лужах. Мгм. Протекторы отпечатали свежачок. Трава вообще не примята, которая растет через щебенку. То есть в ближайшее время здесь никто не ехал. Подорожник растет весь. прям Только мы растет, премся, цветет. надо было в Борзунова топать. В Борзунова мы сейчас дойдем до Криволапова и построим до Борзунова. А из Борзунова уже обратно пойдем другой дорогой. А, то есть через все-таки Дубки. получится, да, в Борзунова ты хочешь? Ну, я не знаю. Слушай, ну это классно, если так будет, действительно. Посмотрим.
А то как по нагрузке-то по усталости? Если А мы... по нагрузке обратно тот же километраж будет, только другой дорогой. Если, ну... Километраж-то будет тот же. Нет, понятно, если мы крюк дали сначала туда, потом вернулись. Ну, полметра, ой, полкилометра, это не крюк. Ну, так Это 2 шага по нашим меркам, по загородным. Там сколько он, 520, 512 возвращал нас назад. Лишь дождь не застал. А так все ерунда. А что есть уже перспективы появились, да? Тучи ходят. Единственное, что сильный ветер не Дождик это интересно, да, но зонтик есть, но все равно. Ну, я-то в резиновых сапогах. Мне без вообще ноги разницы. будут сухие, Я, всё. я когда-то промок, уж не помню ты когда. будешь весь мокрый, с ног до головы. Под зонтиком весь мокрый. Зонтик, если будет сильный ветер, вообще не спасет. Я об этом говорил тебе дома, ты сказал, что нормально. Ну, хоть голову прикрути. Пошла вон. Это я мухи. Поэтому не буду я мокрый, что ли. Ну, иди по травке, чтобы ноги не ломать, пощадить. Ну, зачем мне травка-то? Где, не, где приходится, там и пойду. Ну, хоть бы она сказала, что идем правильно. Чё Да, молчит? правильно. А надо посмотреть в уведомлениях, сейчас гляну. Идем, вот Запись. кругом Кнопка. лес. Кругом. Все, кругом леса, леса. Лес-то лес. Вообще. И в другую сторону тоже. Все, вот кругом, кругом, до горизонта. Да кто в этом сомневается? Вон оттуда мы идем. И вон туда, вон туда. Куда идем? 292 метра. Ну как куда? Все вполне понятно. Тут же все рядом, близко. Все, выключай. Там вообще показало 1-2 Ну, если километра, когда 292 мы... метра, то это перестраивали. меньше, чем мы вот Точнее, когда щас- она перестраивала. Меньше, нам возвращались. чем мы сейчас шли. Аналогии с буровлянкой, конечно, интересные, да. Сейчас это, придем в чистое поле, она скажет. Так. А крива- Конец маршрута, Ну, а это криволапка-то? Криволапова. Не, ну должна быть там жилая Ой, какая-нибудь не или... могу, вообще анекдот. Жилая, да, ну там вообще, вот почему-то Криволапова меньше домов, чем у Бурзунова. Там 2 домика каких-то. А, про Улыбышева я тебе еще говорила. Там каким-то 2 домика стоит в Улыбышево. Мгм. Хотя, кстати, сейчас в нашем автобусе сделали... тетка объявляет остановки. В Никольском? Да. В кои-то веке. И наверху идет эта строка Синтезатором? текущая. И наверху. Через 200 метров поверните налево. О, как спасибо. даже, видишь? И это... А моя молчит. А интернет А разный. да. вверху бежит строка. У тебя нет, Это а у меня, знаешь, видимо, как есть. называется карьер? Как? Улыбышевский. Не буровлянский. Нет. И когда Ну, она понятно. объявила, что следующая остановка Улыбышевский карьер, я такая сижу и думаю, вот она, где Но собака объявляет, так порылась. кто синтезатор? Какой голос-то? Ну да, робот. Ну какой голос-то? Или Ну, ты их не знаешь? Ну женский понятно, а Не какой? знаю, сынок. Яндекс, Оксана, там не знаю, кто Понятия это. не имею. Google Яндекс, Бабы Оксана. там это. Не знаю, кто там объявляет. Ну, интересно, послушаем. Но это в новых автобусах или во всех? В старом, естественно, нет этого. Ну и Ну, все тут. И Понятно. еще, вот эта остановка, которая переезд, Да, теперь по-моему. называется не переезд. Так она всегда правильно называлась, Она нормально. называется дачи. Дачи? Дачи. Вообще должна Базарь, по-моему, называться. Дачи. Ты Чьи? прикинь? Ничьи. Дачи. Просто. И когда она назвала дачи, я такая сижу, а мы с Маринкой ехали. Я такая сижу и говорю, Марина, а где переезд? Всю жизнь О, драйв. собаки, по-моему. И О, приперлись. Готовь балу. Балу. Вид запись. Кнопка. Не будет выть, наверное, от грусти и тоски. А, это справа, а мне казалось слева. не, машина стоит, народ живет. Ну а почему же не жить? Ну, за забором нет. Да. А, нет, все-таки слева. До конца маршрута 200 метров. 200 метров, все приперлись, считай. До конца маршрута 200 метров. Потому что не надо, то это, злить. Все, не умеет она. О, вот эта интонация уже похоже. Плачет. Как будто бы. Мать, уймите своих детей. Да? Ну, как в том кино-то
когда они это... Любовь и голуби-то. Ведь запись. Смотри, Кнопка. какая елка вся с шишками. Вон она вся в шишках, в шишках, в шишках. Это в это самое, в Криволапово. И вот шишки старые валяются под елкой. Кривые лапы у нее? Слушай, вот так я Или возьму лапы шишку нормальные? посмотреть. Шишка с этими самыми семечками или нет? Угу. Не, белки, наверное, пожрали все шишки. Без семечек. Сейчас попробуем посмотреть. Вот найди какие. Ты хочешь найти специально? Ну да. Да зачем? Все шишки старые, все открытые. А, вот одна не открытая шишка. Но она зеленая. Семечки. Не-а. Не, это как стручки акационные, все уже. О, будьте здоровы. Вырубай. Хочешь, ты какое-то время подержи на каждых цветах, чтобы там удобно было вырезать потом. Угу. Хотя там, когда вырезаешь, все равно картинка получается, наверное, качество намного ниже. Там есть кнопка фото во время видео, ты можешь просто щелкать и все. А где? Я забыл, А, как его вижу. можно. Сейчас сделаем. Почему-то вспомнил только вот недавно. Эти фотки тоже, опять же, будут качество пониже, но все равно хорошие. А что он не фоткает-то? Фоткать просто она без звука будет. О, это 10 фоток уже сделала я. Молодец. А теперь ромашишки. Ты с удержанием, что ли, нажала? Нет, просто. Слушай, ну нормально, давай пойдем посмотрим, Пойдем? куда нас доведет. А почему ты говоришь, там непонятно, водоем дальше или лес? А потому что Там схематически как-то это изображено, что ли? даже тропинки никакой не нарисовано, хотя вот мы идем по дороге. Понятно. Но там какое-то зеленое пятно. Может, оно зеленое, может, оно голубое. Там фон темный. И я не пойму, что это. Ну тогда придем, глянем. А, я не закрыл навигацию. Мы задумывали, что если эта дорога никуда не приведет, вернемся назад и пойдем в лесное за малиной. На самом деле можно было там дальше идти, но мы тогда об этом не знали. Нам показалось, что дорога либо плохого качества, либо вообще обрывается, заканчивается. Но это уже в дальнейшем, при следующих съемках, чтобы сейчас заранее не раскрывать все интересные моменты. Ведь запись. Кнопка. Вольные съемки. Нет, не так. Ну, в принципе, нормально. Вольные съемки. Можно было бы, пользуясь случаем, какое-нибудь разговорное видео снять, пока на природе.
про прошивки. Или обзор особенностей Samsung. Ну их нафиг. Или поговорить про песни. Но если говорить тихо, казалось бы, надо по старинке вот так вот близко. Но нет, мне само по себе это не нравится, поэтому расстояние чуть подальше, как я решил. Тогда, казалось бы, надо погромче. Но я думаю, обычный уровень такой тихий, привычный тоже сошел бы. Единственное, ветер может задувать, конечно. И быть вот этот вот самсунговский эффект, пятопиксельный, еще он называется. Уже так вольно-невольно, вот эти места как родные, что ли. Потому что когда идешь в новое какое-нибудь поселение, там понятно, что неизвестно, что там будет, как вообще дорога и прочее. А здесь уже сюда знакомые, думаешь, это уже хоть что-то. Хотя какой знакомый оказался бы, один раз только был здесь. Все. Ну как, там есть чего, да? Слушай, ну хорошо. А кто ее специально там скрещивал? Ну, может быть, через заброшенный участок. Ах, вон как. Там очень крупная. И зреет, как ежевика. Половина бок зеленый, половина черный. А у него половина бок красный, половина